Лицом к лицу. По лицу женщины. Второй прием. Второй прием Ну перемещения. ты тогда принеси, везешь и прощупываем штаны. Да. Ну хорошо. Определяем. Ну заберем уже. Если вождином на Пикашенко и вид позиции. Ну где тут? Хорошо. Правой рукой определяем характер приближающей части. Согните ножки в коленках, женщина. Вот так, что определяется? Какая приближающая часть определяется? Какой формы она? Вторым определяется позиция. Третьим приближающая часть. Очень неловко баллотировать, да? Тазовый конец. Над входом. Руки когда сходятся. Так, во входе. На уровне бока. Так, нужно же. Все. Наружный размер таза. Измеряются 3 поперечных размера и 1 прямой. Поперечный размер таза. Дистанция спина, между спиной или акантариуш, супериуш с одной стороны и с другой стороны. Ну вот в данном случае здесь где-то вот так вот этот размер 27 сантиметров. Следующий размер. Дистанция трахантерика между наиболее отдаленными точками гребня и подвздошной кости. Размер в данном случае 31 сантиметр. Третий размер между большими вертелами бедренной кости. Для этого мы женщину просим пошевелить вот так ножками, и мы должны найти, где что бедренная кость. Большие вертелы бедренной кости. У меня что-то получается много. Ну, еще раз. Тут у меня получается аж 35 сантиметров. Ну, в норме 30-31 сантиметр. Теперь мы женщину просим повернуться на бочок, ляжьте, пожалуйста, вот туда. И измеряем прямой размер наружную канавату. Одну пуговку тазомера ставим на верхний край лунного сочленения. Ручку берите, вам должно быть видно ромб Михаэлиса. Еще ляжьте вот так уж. Ромб Михаэлиса. Значит, вот смотрите, Тимон. Меня не надо, вот это сниму. Вот ромб Михаэлиса, его границы. Верхний угол это крестцово-подвздошное сочленение, нижний угол крестцово-копчиковое сочленение и по бокам задние верхние углы ости подвздошных костей. И ставим пуговку тазомера над крестцовую ямку сзади, и здесь верхний угол, верхний край лунного сочленения. Ну, тут мы ничего не видим, должно быть здесь гравитаром. Потом пигментация белая линия.